День памяти у всех белорусских святых отзначили в областном центре традиционным хрестным ходом у гонор проподобного мученика Афанасия Илумина Брестского. Катерина Страха с подробностями. Урочистое шествие взяло свой початок для святого Роства Богородичного Жаношего монастыра. Хрестный год у гонора Афанасия Брестского – подея для православного свету – вельми значная. Каждый год верники из все Беларуси и представники духовенства из епархий приезжают в Брест, капушановать память святого. 366 году пройшло с того часу как афанаси Ббрэцкий прынял пакутницку смерцях езуитаўго жорстка покарали закопали живому зямлю поздвиг святого дагэтуль живве в сэрцах и душах людей Он нам помогает еще силу дает здоровьееду всем постарше это очень хорошо чтобыдушь в это верит и что почитает наших святых которые очень-очень давно жили на этой земле. Ну, конечно, боролись за нашу веру. Событие такое значимое очень. День белорусских святых. Ну, ну Во-первых, это тоже какая-то отдань памяти это тоже нашим святым, которые благодаря им мы, может, даже сейчас и живем на, этой, на этой земле. Несколько тысяч верующих прошли хрестным ходом до святого и мужчинского монастыра. Протягом стала урочистая литургия. Катерина Страха, Александр Кривецкий, областные новины, Брест.